Подписчики нашего канала. С вами кто? Смайс и Микс. Микс, поздоровайся. Всем привет. И сегодня мы будем такое фотонное выживание начинать. Вот тут всего лишь у нас 2 дерева, генератор булыжника и арбузик. Что ж, давайте начнем. Так, вырубай второе дерево, которое здесь рядом. Так. Может, у меня прикольные скины, я своему другу скинул скин. У него все такие ник Микс, и на букву Н нашел ему скин. Ну, а себе такой, мой скин называется Мистер Сметана, но я не хотел такой небольшой, такой не сильно интересный. Что ты здесь гуляешь здесь? Иди работай. Иди он дерево рубай. Насяльника, что ты ругаешься? Пошел дерево рубать. Ладно, не убегай далеко, потому что потеряешься, а отпыхаться нельзя. Сам ты потеряйся, я убегаю. Да ты придурок. Я убегаю. Да куда ты? Лось. Инвалид. Он между мной, Все, я не буду за тобой бегать. Все, не надо. А чё я не могу дальше пройти? Смотри, как лох. Так тебе и надо, все. Да возвращайся назад, ты сейчас потеряешься. Я тебя не вижу, где ты? Понял. Мы нашли друг друга. Ла-ла-ла, он такая, ты еще. Я уже еще арбузики сломать, что ты их себе не забрал. Ого, сколько их. Так. Хамбо. Быстрее, бы сейчас реально начнут мобы нападать. Ай. Что в лаву упал? Ну, придурок. О, я решил попасть в лаву. Молодец. А чё за лахи? Смотри, я не пятинка. Ой, я вижу животных. Перезайди это. Да, ну это же выживание. Ну, Сука. тут спавнятся различные мобы. Ну. Просто я создатель карты. Где это? А ну блядь. Ну, всё. С тобой, если честно,